Так, всем привет. По поводу печки на Chevrolet Cobalt. Я ее взял в 2017 году. Пробег, как знаете, да, 9000 был. Печка очень теплая. Ничего, никаких претензий нету. Комплектация у меня простая, без кондиционера. Специально брал, живу на севере. Здесь он, в принципе, мне не нужен. Это не проблема. Короче, печка, моторчик сам. Первые и вторые обороты, свист, был небольшой свист. Он, в принципе, как бы не напрягал меня, но и слышен был. То есть мне его было отчетливо слышно. Видео кучу материалов перечитал, пересмотрел. В итоге как заменить, сколько стоит, и что-то не стал. И в итоге где-то на 120 тысячах пробега, да, изначально, повторюсь, он свистел, моторчика, на 120 тысячах он перестал вообще свистеть. То есть он работает штатно, нормально, никаких проблем нету, не перебирает, там, не перетирает ничего, и просто перестал свистеть. То есть вот сейчас он включен, да, моторчик, первый обороты, вторые, третьи, то есть никаких проблем нету, то есть свист пропал. Так что не спешите менять моторчик, возможно пропадет, как у меня. Может быть какая-то зазубринка в моторчике была или еще что-то, но у меня пропал. Так что потерпите, не спешите менять, и может сэкономите денег. Всем пока.